Всем привет! Infiniti FX. Ступицы какие-то. Так, FX номер не буду светить. 37S. Гудит подшипник ступицы. Купили, короче, две ступицы. На что он его закрыл? Куча, блядь, сигнализаций. Закрыть, открыть. Угу. Поедем на подъемник, посмотрим, что там со ступицами. Итак, маленько я поддомкратил машину, повесил на подъемник. Попробуем продиагностировать. Ну, в общем-то, я уже пошатал. Диагностика подшипников. Берем одну руку вверх, другую вниз и шатаем. Поворачиваем на 90 градусов. Опять так же шатаем. Если люфта нет, начинаем просто крутить. Попробую сейчас, чтобы звук услышали, которого... Вот есть просто звук, что колодки трутся о диск. С другой стороны совсем другая история. Тоже шатаем. Люфта нет. Одну руку вверх, другую вниз. Пошатали. Люфта нет. На 90 градусов повернули. Опять пошатали. Но люфт не всегда бывает, когда подшипник загудел. Вот, и сравниваем теперь со звуком с той стороны. Здесь явно звук от гудящего подшипника есть. Раз. Правое колесо 2. Разница на лицо. Меняем левый подшипник. Итак, я снял колесо. Вот, открутил ступичную гайку, которая держит привод у нас. Вот, и теперь могу показать крепление самой ступицы. Так, резкость. Раз, два, три, четыре. 4 болта. Вот, чтобы нам ее поменять, нам надо суппорт по-любому снимать. Мы снимем. Сейчас зальем болтики, типа что-то типа ВДшечки, и начнем откручивать. Так, на замену взяли фирма, что за фирма? НСК. Порт номер. Телефон уронил, теперь нихуя не фокусируется. Такие ступицы. Ступица в сборе с подшипником. Вот так. Колечко транспортировочное. В общем-то, замена несложная. Как ходить будет, посмотрим. На НСК, по-моему, ни разу не ставил. Оригинал ставил, ниссановский. Вот. НСК не ставил. Так, откручиваем суппорт, снимаем диск. Суппорт весь целиком крепится многопоршневой к кулаку в двух местах. Вот я болты выкрутил. Так, открутил крепление трубки. С этой стороны здесь идет стальная трубка. С этой стороны тоже надо снять. Здесь соединяется шланг с трубкой. Снимаем, чтобы на шланге была возможность суппорт подвесить, чтобы нам не мешал он. Откручиваем.
ступичные болты. Я маленько их побрызгал, но они все равно идут на ура. Вот в плане обслуживания, конечно, вообще шикарно, прекрасно. Блин, 40 минут и все, человек едет с новой ступицей. У Audi, конечно, концерну ВАК учиться бы, блядь. Не усложнять, блядь, свои машины, блядь. Итак, друзья, ступицу я вынул. Немножко, конечно, она мне голову поделала, но это все из-за того, что алюминиевый кулак и стальная ступица закисает. Можно смотреть на то, как люди работают, на воду там и на огонь. Стараюсь какие-то полезные вещи сказать всегда. Значит, перед тем, как ее открутить, ступицу вытаскивать, то есть, обязательно надо вытащить датчик АБС. Вот здесь вот он стоит. Иначе, что у вас случится? Значит, ступица стоит вот в таком положении. И ставить ее тоже обязательно в определенном положении. Вот мы ее переворачиваем, и что мы видим? Мы видим защитный такой экран. И вот окошко видим под датчик АБС. Если вы, вот она видно окошко. Если вы датчик не вынете, начнете выбивать ступицу, вы датчик сломаете. Если вы датчик не вынете, начнете ее проворачивать как-то, вы датчик сломаете. Поэтому обязательно перед тем, как вынимать ступицу, вынимаем датчик АБС. Ну, главное, что он тут пластиковый, он отлично вынимается. Вот, и ставим ступицу также окошком в сторону датчика. Вот такая вот есть небольшая тонкость. Пыльник тоже крепится на тех же болтах, что и ступица. Теперь вот ставим ступицу новую. Все собираем. Все собираем в обратном порядке. Вот тут немножко по-другому окошки выглядят. Почему-то тут заглушка, что ли. Тут какая-то большое окошко. Ну, грубо говоря, тут 3, тут 3. Ну, я не буду, ладно, его представлять. Вот так вот поставлю, как есть. Так. Вот место, где стоит датчик. Вот окошко попадает. И если его не вынуть, его вот это кольцо сломает.
10 shots in my booty.